Приветствую вас. Мы продолжаем наш эфир в студии Екатерины Никлевич. Я Представлю моего гостя. Это Николай Маламуш, глава службы внешней разведки Украины 2005-2010 год. Здравствуйте. Добрый день. Николай Григорьевич. Ну, в общем-то, вести печальные. Да? И вечером 15 апреля в Киеве около своего дома был застрелен экс-депутат от партии регионов Олег Калашников. В конце марта стало известно, что Генпрокуратура и СБУ проверяют Олега Калашникова на причастность к организации титушек во время Евромайдана и к сепаратизму. Это не первая смерть э -э, экс-депутатов от партии регионов. В январе в Ум Умании был убит глава городской партийной организации Владимир Мельник экс-регионал Михаил Чечетов, как мы знаем, покончил с собой после того, как против него было открыто несколько уголовных дел. Ну вот в марте покончил жизнь самоубийством бывший губернатор Запорожской области Александр Пекушенко. Вот все эти смерти связывают две вещи. Это люди были членами команды Януковича в свое время. И вторая вещь, это все они находились под следствием. Николай Григорьевич, скажите, кто, по-вашему, стоит за этими убийствами, самоубийствами? Не может же все быть случайно. Ну, я, конечно, оцениваю то, что действительно идет сейчас просто активная и оперативная, и следственная работа в отношении бывших регионалов. И есть основания для этого, потому что есть реальный факт, это массовые жертвы, это, конечно, факты создания политических движений, радикальных движений, так как мы говорим, Титушек, антимайданов, там, боевых структур, которые финансировались регионалами и, соответственно, олигархами, которые имели для этого средства. Вот. Но я бы не связывал именно все убийства как бы, в один формат, что это каким-то способом кто-то защищает территорию то есть, регионалов, близких к Януковичу. Почему? Потому что намного ближе были люди к Януковичу, которые сейчас находятся в Украине, которые спокойно живут, их никто не трогает. Это руководство и администрации президента, и очень близкие к Януковичу люди в бизнесе. И сейчас они находятся как в Киеве, так и в других регионах Украины. Владеют бизнесом, владеют целыми территориями, например, на Запорожской, Николаевской, Одесской, Харьковской области, в Киеве. Очень мощные, и никто не посягает на их ни жизнь, ни безопасность. Хотя они и имели очень мощные финансовые средства, которые обеспечили Януковича, режим Януковича. Финансировали, соответственно, все акции, в том числе Титушек, Майданы, которые альтернативно организовывались, в том числе на Европейской площади, антимайданы. Вот. А Калашников это активный зарубичан, который именно, да, он декларировал, что он сейчас как бы отставит режим, он имеет свои взгляды, но он и занимался организационно, так сказать, боевой работой в составе Януковича. Поэтому действительно у него были и враги, и альтернативные как бы, партии регионов потому что он занимался особую нишу в этом формате и пытался как-то на себя перебрать внимание. Но, соответственно, очень мощно он тут показался период событий на Майдане и очень много сделал проблем больших, начиная от формирования титушек, антимайдановцев вот, и проведения акций против представителей Майдана. Вот, соответственно, были враги, особенно среди активной части, радикальных структур, которые стояли на Майдане многие принимали решение, что они обязательно э, будут э, как бы, э, решать и по Калашникову, и по другим регионалам э, темы в любой способ, даже физически. Вот поэтому э, есть две основные версии. Конечно, это первая версия, то, что мы говорим, что это оппоненты, которые именно э, оценили э, Калашника как виновника вот, всех событий. И с другой стороны, очень как бы, актуально, это организатор анти, как бы уже правительственных выступлений и тем более патриотические движения на 9 мая. Вот он об этом получал предупреждение угрозы, и он об этом написал вот последним своим сообщением, своим связям. Вот, что именно начинается очень мощная охота на него, соответственно, и нарушаются не только какие-то принципы, но и ему угрожают. Это одна из основных, я думаю, версий. Вторая версия, конечно, он свидетель, вот, и поэтому те люди, которые находились в окружении Януковича и представители спецслужб, которые сейчас действуют, могли, конечно, убрать свидетеля. А так, как бы, вторая, но не основная версия, я думаю, что первая более имеет оснований больше. Если мы говорим о других оригиналах, в каждом Давайте своя суббан. остановимся на этом, а потом продолжим, и потом я еще уточню, о ком вы говорите, вот какие люди, которые финансируют и ходят на свободе, да, из команды Януковича. Но вот тут же вопрос, возможно, если убирают, да, вот этих людей, возможно, потому что они могут как раз что-то рассказать. Вот, например, народный депутат Борислав Береза сказал, что, прямо цитирую его, «Калашников дал свое согласие сотрудничать со следствием и, скорее всего, мог не просто рассказать, как организовывались тетушки, но и кто финансировал этот процесс, кто занимался логистическими вопросами, а также ответить на вопрос, кто курировал всех тетушек». А вот народный депутат Антон Геращенко сказал, что одна из основных версий убийства Калашников Олега, его участие в финансировании организации Антимайдана. Вы знаете, я просто понимаю, что это ряд политики, которые именно ну, отстают сейчас определенные политические силы, и взгляды. Им, им удобна эта версия. А я реалист, я смотрю на все версии, которые могут быть вот в этой ситуации. Вот. И если были массовые угрозы, это нереальные, вот, они могли достигать именно его решения, совершения, то есть это конкретные политические силы, особо радикальные структуры. Это одна из ситуаций, это уже было на грани, потому что Калашникова, я видел, преследовали в различных ситуациях, ему прямо Угрожали. Вот. Вторая, конечно, может быть, и версия, то, что изложил и Береза, и, соответственно, советник министра внутренних дел Иращенко. Но в данный момент нужно посмотреть, какие так сказать, силы, где они, угу. вот, какие оперативные смысл. Для этого нужно, чтобы были подготовлены хорошие профессионалы проплачены, подготовлены, и мотивация должна быть. Поэтому версии эти две нужно очень глубинно разрабатывать, но опираясь на факты, а на неполитическую составляющую. Потому что вот часто именно я в своей оперативной работе, многолетней, больше 33 года, вот видел, когда уже все как будто решено. Все уже политики, уже как бы АТУ, уже все вот туда преследуем. Оказывается, совсем другая ситуация. Как правило, 90% это совсем другие э, силы, которые там уже прилетели Или руководители государства, или политики, и уже, уже все настроили общественное мнение туда. Вот, поэтому тут э, и критерий, что истина. Вот в данной ситуации следствие должно разобраться. Не заангажировано, не на политическую составляющую, кто? Какие вы наши намерения в отношении Калашникова и, соответственно, какие были мотивации убийства, способы убийства, исполнители, заказчики? Ну, вот смотрите, вы говорите, что есть, кстати, если можете назвать фамилии этих а, людей из команды Януковича, которые ходят на свободе, а, в политике а, активно участвуют. Ну, если мы говорим, так сказать, а, ну, как раз а один из ведущих, а, ну, руководство администрации Януковича, Бывший, оно что не да, выполняли, да, да, конечно, да, да, это, да, конечно, руководители да, фракции оригинала в Верховном Совете. Это известный бизнесмен и бывший депутат, который постоянно приезжает работать в бизнес, его Ющенко. Вот недавно был, наверное, табачник, вот, и строят вот буквально у нас тут именно свои, свои по офисы, людей. которые именно совершил масса так сказать, действий против Майдана, против студентов и вообще много нарушений допустил. То есть много тех лиц, которые сейчас должны отвечать по закону. Братья Клюева, кстати. Вот да, клюю постоянно. Вот колесников вот, мы можем предъявить очень много претензий в отношении да, хотя бы по евро. Даже Янукович был очень недоволен, потому что бюджет по евро по сравнению с тем, который закладывался, увеличен был в 6 раз. И, соответственно, многие структуры работали только семейные, и которые выводили капитал за, рубежом, за рубеж. И, соответственно, все же участвовали в этих всех мероприятиях по Майдану, по финансированию. Вот, э, ну, на олигархи известны, Включая Ахметова. Почему нет вот таких расследований и которые уже привели бы к судебным заседаниям, чтобы разобраться в этих ситуациях? Потому что эти фамилии, которые называете вы, знает, ну и уверена, каждый украинец, да? Потому что о них постоянно говорят, но никакого никакого процесса нет. Вот, возможно, вот эти свидетели, которые могли бы что-то рассказать, в том числе Олег Калашников, знаете, как маленький свидетель, но они могли бы шаг за шагом вывести к этим большим известным именам. На уровне, это как бы совокупности, эти которые я говорю, они владеют информацией в десятки раз больше. Они заказчики. Они, не они исполнители. Конечно, расскажут. Средства. Я средства просто вам расскажу, если нет. это будут реальные следствия, а не то, что именно сейчас власти и кланы, которые были, они очень много зависят друг от друга, потому что э, наши руководители, которые пришли сейчас, их бизнес формировался вместе с этими же, вместе же и при Кучме, и при Ющенко, и при Януковиче, Это сказать. Вся тема она развивалась. И связи очень мощные, поэтому эти очень мощные кланы финансовые, связи и люди, которые находятся у власти, точно с такими же капиталами, которые добывались в многие годы, они очень мощно связаны. И никто никого не трогает. Вот мы сейчас смотрим системные так сказать, темы в энергетике, в энергетике, по мытницам, по контрабандным направлениям, которые действовали при всех президентах, я просто знаю эту тему. Они, конечно, сохранились, они сейчас имеют новых уже кураторов власти. Но старые кланы сейчас поделились, включая, так сказать, известных олигархов всех именно всех направлений работает. Поэтому их никто трогать не будет. для чего же? Если они получают прибыль, уже от этих схем. Ты знаете, как старый анекдот, там хочет и не может, и может, но не хочет. Вот э, с... Такое впечатление, что все ведомства, МВД, да, генпрокуратура, которые мог, могли бы, наверное, расследовать, да, и очевидно, что доказательства какие-то есть, невозможно же все было уничтожить, но они просто не хотят этого делать. Вот что, что с этим делать? И, кстати, вот по этим свидетелям, важно, на которых открыты уголовные дела да, были, если они могли вывести к более крупной рыбе, то а почему тогда, учитывая тенденцию, что кого-то убивают, кто-то жить самоубийством окончает, а, да, ну вот почему нельзя было, может быть, охрану какую-то организовать, да, чтобы более тщательно следить за этими важными, я так полагаю, свидетелями? Вы знаете, ну, самое важное, чтобы была политическая воля для принятия таких решений. У нас до сих пор ни Генпрокуратура, ни СБУ, вот, ни судебная система не являются независимыми. Вот я объехал 89 стран мира. Вот, и в большинстве цивилизованных стран правоохранительный орган действует независимо ни от президента, ни от премьера, ни от других чиновников. Вот, не они принимают решения. Вот, например, по Берлусконе. Пошел процесс, идет, ее осудили. Там, и тому подобное. Точно так же по президенту, например, там, Израиля. Вот, или там президент был э, Германии. Вот допустил какое-то сомнительное нарушение с податками в период выборов. Все, он же смещен, уже в уголовном дело и тому подобное. У нас попробуйте, чтобы правоохранительные орган возбудил дело по представителям власти, высокого ранга, ну и обоих э, уже партнеры из того же бизнеса, тех же клан, даже партии регионов. Это практически исключается выведены миллиардные долларовые системы и деньги бюджета, вот, и по евро, там, и по энергетике, и тому подобное, ничего не утверждается. Почему? Потому что перекочевали эти схемы в новую модель отношений. Политической воли, именно чтобы именно ориентировать Генпрокуратуру, СБУ, милицию и заняться этими людьми, нет. Вот начинают эту мелкую рыбешку, которая ничего не решает. Ну, тем более, если они сами уходят, тем более очень хорошо. Вот, если мы говорим о Чече, там, Пеклушенко, они, например, там больше фактов, что они под давлением, пока он с самоубийство, Но давление оказывается с разных сторон. Как со стороны политической составляющей, как бы уже новой, правоохранительных органов, возможно, и тех лиц, которые бывшие партнеры, которые именно четко на них точно так же давили. Поэтому тут комплексный подход. Тут невозможно сказать, что вот все они Э, как бы э, ушли из жизни так сказать, по одному заданию, под одной э, заказы, тому подобное. Это должно следствие показать. Но пока те факторы, которые мы имеем, вот их э, э, как бы, ухода из жизни, они указывают, что разные могут подходы, разные влияния, разные мотивации. И оставили же письма, соответственно, по э, уходу из жизни. Почему? Вот я знаю, например, каждого из них. Вот Чечетов, например, он под влиянием такого очень мощного психологического давления мог совершить такой акт. Потому что это принципиально человека изменилась именно ситуация жизненная, психологическая, другая. Есть такое мощное давление с разных сторон, это, конечно, человека спонукает к каким-то действиям, например, самоубийству. Есть уголовная ответственность, доведение к самоубийству. Поэтому никто, и новая власть, как бы, так сказать, не мотивировали тем, что там это враги, там никто потом не имеет права доводить любого человека, даже регионала, такого страшного, до самоубийства, потому что это преступление. Мы должны расследовать каждого, каждый факт, по каждому случаю, по каждому человеку объективно. И он имеет право на защиту, как юридическую, моральную презумпцию невиноватости, так и физическую. Это не делается. Ну вот вы а, делаете очень серьезные заявления, да. и почему? Потому что вот мы понимаем, что а, СБУ, и генпрокуратура – это президент, ну да, парази президент или как ты сказать, да, потому что он назначает генпрокурора. Вот МВД – это человек, а, человек премьер-министра. То есть вы говорите, что ни президент, ни премьер-министр сегодня не заинтересованы в раскрытии, в расследовании а, дел Майдана? У них нет политической воли, чтобы глубинно расследовать именно все факты. Не эпизоды, как бы, а все факты, и, и, и особенно приличие тех лиц, которые были задействованы в этой схеме, те, которые находятся как за рубежом, так и в Украине. Начиная не с незадержания Януковича это был первый шаг. Точно так же не задержание других политиков, которые уехали с Украины, было время для этого. И сейчас те, которые присутствуют в Украине. Вот даже сейчас Интерпол прекращает преследование, например, Захарченко, который прямо был задействован в всех событиях на Майдане. Соответственно, с Януковичем бы, это совместно уже прекращает. Почему? Потому что следствие не довело именно четких именно позиций и интерполу и процессы следствия, что им есть основания для ее преследования на международном уровне. Вот это нет политической воли. Вот в этой, в этой ситуации нет профессионализма, уже дальше мы говорим, именно правоохранительных органов первых лиц, Этих же органов и спецслужб, и МВД, и даже прокуратуры. Вот сейчас немножко обновление идет, но все равно, чтобы довести хотя бы до логического завершения следствия. Человека возможно видеть тогда, когда он уже осужден. Это первая ситуация. Но у нас сейчас уже, уже об этом забывают. Под видом политической целесообразности все можно делать. Это было при разных ситуациях. Это было при Союзе, в Советском Союзе. Вот политическая целесообразность превышала. Так было по каждому президенту. Вот я пришел, все. То, что было, это враги а вот я самый святой. Так не бывает. Честность, объективность, законность – это основа основ к любому человеку. Тогда будет всем известно, что человек и он четко проведено следствие, и он осужден, вот это он виноват. Если принцип такой, что ага, вот сегодня убили Калашникова, как пишут вот многие блогеры, это ура, это хорошо, это плохо. Это убили человека, какой бы он ни был бы. Либо иначе вина еще не доказано. Даже если он был на антимайдане. Вот это и правое государство, и европейское государство действует так. А мы избрали курс Европу, и мы должны быть образцом. Не говори, что, а вот оригинал делать так, и мы будем делать, а то еще хуже. Это уже сами Не преступная дай богу, конечно, позиция. Нужно расследовать. Да. Ну вот в, в среду, 15 апреля глава СБУ Валентина Левайченко. Пришел на заседание Антикоррупционного комитета Рады Верховной Рады по отчету о расследовании дел да, убийства на Майдане. Ну вот Наливайченко рассказал, что господин Сурков 20-21 февраля 2014 года находился в Киеве, входил в контакт с тогда главой СБУ Якименко, пользовался правительственной связью, посещал администрацию президента Януковича. В принципе, то, что говорил Наливайченко в среду, это он повторил свои обвинения в адрес Суркова, которые там, несколько тому недель назад он уже высказывал. Да? Но, хотя делал это, казалось бы, осторожно. Вот согласно данным народного депутата Сергея Лещенко, цитирую, Сурков прибыл рейсом номер 1818 из Шереметьевой, прошел пограничный контроль в терминале Д в 19 часов 19 минут 20 февраля. Вечером 21 февраля Сурков вернулся в Москву. То есть это уже, да, это уже тот период, когда смерти произошли, уже, то есть было уже много трагедий, да, много крови пролито на Майдане независимости. Вот как помним, что глава СБУ Валентина Ливаченко обвинил советника президента России Владислава Суркова в том, что тот лично управлял снайперами и э, снайперами, которые и совершали эти убийства. Ну вот что еще пишет Лещенко. Цитирую: версия Наливайченко выглядит красиво, но не соответствует хронологии событий. Так Украина тогда действительно стала проходным двором э, для российских спецслужб. Сурков был одним из ответственных за Украину у Путина, но управлять снайперами, пройдя контроль в Борисполе в 19 э, часов 19 минут, а физически прибыв киев после 20, 20, 20 часов 20 февраля, это выглядит очень сомнительно. Вот. Вот, что вы думаете по поводу таких доводов народного депутата Лещенко, бывшего журналиста, да, который предоставил такие факты, которые не соответствуют версии Валентина Наливайченко? Ну, я просто хочу сказать, что и Валентина Наливайченко немножко поспешно часто делает выводы mm -hmm. и не исследовали факты, именно более глубинно, потом же Сурко и по другим представителям спецслужб России. Да, и Сурков, и Путин, и идеологи именно всех событий, которые происходили на Майдане, они влияли на Януковича, на, соответственно, на правоохранительные органы, на спецслужбы. Но вот конкретная вина в отношении того, что он руководил именно стрелками, но ну, это просто выглядит, знаете, несерьезно. Даже то, что народный депутат приводит, конкретные факты, это такая просто чисто технологически, что он не мог присутствовать. Но я вам скажу даже больше, вот именно человек такого ранга, который не военный, который не имеет именно представления, как руководить этими стрелками, он не может этим понять функции. Он может ими влиять на Януковича, например, оппулять его на перспективу, передать какие-то позиции президента России. Вот именно создавать именно какие-то условия для этого в России, для того, чтобы Янкович, например, бежал там, то есть именно, как выполнить какие-то обещания, какие вот. другие рекомендации. Но, Но не, руководить не, руководить, не руководить именно стрелками, потому что он не профессионал. Он не может, именно даже если мы говорим о том, чтобы он четко давал вот этом сектору оставить mm -hmm. таких-то стрелков, там дальше, там стреляем по тем-то и тому подобное. Это просто абсурдная ситуация. Вот. И факты подтверждают то, что такого участия не было. И вот это утверждение вот, несколько месяцев, что Сурков руководил стрелками и тому подобное, то есть они подтверждаются. Они дискретируют саму идею проведения расследования по ним. Ему нужно другое предъявить обвинение. Потому что организатор, например, там очень мощных так сказать, политических репрессивных действий в целом, то есть uh -huh. давление на президента, вмешательство в нашу внутреннюю э, так сказать, деятельность, политическую деятельность, то есть есть квалификация именно, но она по совсем по другим статьям. А вот такая некомпетентность, и тем более заявление на публику, это же вообще абсурд. Ну вот предположим, возможно, вот скажите, uh -huh. вот возможно ли, что а, господин Сурков какими-то там секретными рейсами пребывал, и это нигде не зафиксировано в документах, да, или это есть, но в секретных документах. Мог ли он э, прилететь в Украину действительно раньше, да, для вида, чтобы вот доказать своего непричастности якобы к этому, были зафиксированы, он еще раз там прилетел, допустим, да, через терминал? Да? Это может быть, то есть э, прилететь э, специальным рейсом, спецслужб, mm -hmm. чартерным, там и тому подобное. Но для того, чтобы делать такие заявления в обвинением, нужны конкретные факты mm -hmm. таких прилетов, и не только прилетов. Даже то, что он находился на базе СБУ, Заспи, и пользуется спецсвязью, вот, а она действует в ОЧ в рамках Союза, то есть с ней можно было звонить именно в Москву, и чтобы никто не мог прослушать, Сурков мог в Якименко, главы СБУ, получить именно телефон на его так сказать, базе СБУ, которая находится в Заспи, и звонить. То есть это еще не преступление. Да, это нарушение режима секретности в определенной степени, но это не преступление, тут нужно доказательства конкретные. Вот и следствие особенно, четко, чем э, очень важно э, для доказательств. То, что именно человек прибыл, он, соответственно, привез такие инструкции, он их передал конкретному лицу или он устно передал, для этого есть записи или свидетели. Это да, тогда доказательство. то, что факт его пребывания самого в Украине, мы можем догадываться, что он да, действительно какие-то инструкции давал. Ну, кстати, факт он, пребывания в Украине и его ну, не в администрации президента, это тоже не преступление. Не преступление, да, потому что он представитель, официальный советник Путина. На тот период мы находились в состоянии войны. И поэтому он прибыл. Мы понимаем, что с плохой миссией. А вот что он делал? Как он рекомендовал, как поступать Януковичу? И насколько он прислушивался? Эти факты нужно исследовать СБУ, в первую очередь. И тогда выносить на публику. До того никаких публичных выступлений должно быть. Потому что, это, во-первых, ну, расшифровка материала следствия, а с другой стороны, возможно, покажет, что это абсурдность, если с учетом того, что Лещенко показывает другой формат прибытия, что он не мог участвовать, но это уже дискретация нашей спецслужбы. Ну, а и вот к господину Ахметову, у СБУ нет претензий к нему. На заседании Комитета Верховной Рады по вопросам предотвращения и противодействия коррупции глава СБУ Валентина Левайченко заявил, что служба безопасности Украины не ведет уголовное производство в отношении олигарха Рената Ахметова. По его словам, вся информация в отношении Ахметова проверяется в рамках общего уголовного производства кентпрокуратуры а, и цитата еще на Наливайченко. «Я знаю, что сейчас никаких серьезных замечаний пока нет». Ну вот мы помним, что при, о причастности Ахметова к событиям в Донецке говорил Губарев, другие свидетели тех событий. И вот в экономике есть такое понятие «слишком большое, чтобы обанкротиться». Это понятие применяется и к Ахметову. Слишком мощное влияние и финансовое влияние связи с действующим режимом, я так уже скажу, с властным режимом, и спецслужбами и тому подобное. Ну, если мы говорим уже так с широким пониманием, и особенно по Донецкому региону, мы знаем, что все вооруженные структуры там, и другие активисты, которые сейчас находятся в ДНР и ЛНР, они были или помощниками, или подручными, или сотрудниками, или в боевых структурах, соответственно, в охранных структурах того же олигарха Ахметова и других олигархов. И поэтому в данной ситуации ну, прямо можно уже говорить о том, что в первую очередь куда же нужно обратить внимание следствия. Конечно, тем лицам, которые финансировали, которые организовали эти структуры, и конкретных личностей, которые сейчас вышли на политическую арену в ДНР, ЛНР, так называемых организациях. Вот эти лица находятся в стороне. Вот мы их хватаем за Калашникова, это правильно, но это уже мелочевка. А не берем ключевых фигур. Вот то, что мы говорим, вот это спаянность. Именно, прошлой власти это как раз, которые вышли в администрации президента, прошлых кланов, например, там Ахмету, Афирташа, почему-то тоже не трогаем, хотя это системные, так сказать, поставки газа и раздел финансовых средств, миллиарды между руководством Украины и Россией. Ну, кому же еще, так сказать, брать, на кого нацелить следствие? Нет, это уже неприкасаемо каста. Вот знаете, в данной ситуации mm -hmm. это вот такой формат уже не трогает, потому что у них средства массовой информации, формируют позитивный имидж, тот же Коломойский, даже при всех позитивах, но колоссальные проблемы, захваты целых бизнесов, вот, в отношении похищения людей, там, конкретно ко мне обращаются представители громад, вот сейчас 2600, конкретно говорят, даже средний бизнес, э, просто контролировался или захватывался, даже не связан с другими оппонентами, там, оригиналами, которые в прошлом вот, так, так же действовали. Вот эта ситуация избирательности, она подрывает основы нашего правосудия и вообще политического руководства. Потому что должна быть очень четкая, объективная и оперативная деятельность. На протяжении года мы уже должны исследовать были и Ахметова, и Коломойского, и Фирташа, и Ванюшин, который прибывает сюда, и Табачник, который прибыл, и глава избирательства. Он всего прибыл на один день и убыл. Вот это да. Уголовное дело есть, его, так сказать, могут искать. Я э, дал указание его сутки не трогать. Чтобы он по присутствию на похоронах посмотрел свой бизнес, как идет, и уехал обратно нормально. Вот это абсурдная ситуация. Если профессор Николаев, конкретный пример, который обращается ко мне, он сказал, критически высказался, что неэффективно работает сейчас власть, есть альтернативная позиция. Что? Возбудили дело. Вот профессор университета, он уже под, подследственный в СБУ. Большие деятели, которые финансируют эти структуры, группы, э, тетушек, например, и тому подобное, они сейчас как бы вне зоны контроля. Почему? Потому что, да, действительно, они имеют такой капитал, как вы говорите, который не обесценивается. И властный, соответственно, и влияние, и финансовый ресурс. Поэтому в данной ситуации уже каста неприкасаемых. Вот это как раз честность власти. Вот Майдан совсем по-другому оценил ситуацию и другое требовал. И сейчас проходит уже год президентства и больше года уже правительства в совокупности. То старого и нового. Потому что премьер один и тот же. И будет отчет. Вчера мы были представители громад Бандана. Это представительство миллиона двести пятьдесят тысяч людей. И сказали, мы будем требовать отчет президента по каждому пункту. И по системе обороны и по Крыму, и по Донецку-Луганску, и по коррупции, и по олигархам. И ничего, никто никуда не выкрутится. Конкретная функции президента Советской Конституции и его обещания период выборчей кампании по пунктам. Вот. И говорят, у нас есть очень много вопросов. У нас остается еще буквально 2-3 минуты. Но ну, вот вы затронули господина Коломойского, <coughs> и мы знаем, что Сергей Тарута сказал, что по его мнению на тот момент никакой опасности в Днепропетровской области не было, что Коломойский по сути никакую свою лепту там спасения региона не вложил. Вот как вы относитесь к такой позиции господина Тарута? Ну и в некоторой степени поддерживаю, потому что в данной ситуации да были угрозы, но тут наверное, функция была не Коломойского, он больше формировал те частные структуры, которые ну, частично выполнили функции по фронту, но в данный момент больше была заинтересованность как раз в укреплении своих позиций, создание как бы зоны, контроля экономической, в первую очередь, конечно, физической, потому что боевые структуры, вот, работа по оппонентам и по представителям бизнеса прошлого режима. То есть вот эти функции проявились очень сильно. Это сотни людей об этом свидетельствуют и просто-напросто требуют и от президента, и от правительства разобраться с этой ситуацией. Поэтому, если мы в оперативном плане оцениваем, то действительно его там выдающейся чрезвычайной роли не было. То есть он частично, да, посодействовал именно э, в критический момент создания нескольких батальонов. Но если мы говорим о том, какой потенциал был в наших правоохранительных органах и, соответственно, э, даже добровольческих структур, это была системная работа, которая бы могла бы обеспечить при эффективном руководстве страны полностью не только систему обороны безопасности а и упреждения событий на Донецкой и Луганской регионах. Нагнета ситуация на Днепровщине не было смысла, не было поддержки такой сепаратистом, пророссийским силам, не было мощной оперативной базы для работы спецслужб. Секторально – да, системно по всей области – нет. Вот, э, мы имеем глубинную э, информацию и со стороны спецслужб, наших бывших сотрудников, правоохранителей, общественности, интеллигенции, вот, оперативных источников, которые находятся. Такого массового как бы, движения, как в Донецке, в Луганске, даже в Харькове, в Одессе, в Нитровской области не было. Поэтому тут немножко заслуги преувеличены. А вот аппетиты большие были. Соответственно, уже когда начались э, они зашкаливать, особенно по нефти, потому что нужно распределить, было, что другой уже будет сектор контролировать, Коломойского забрать. Вот тут начался конфликт с вооружением и тому подобное, который не завершился уголовным делом, кстати. То же самое. Вот за мелкое высказывание профессора уголовное дело. За прибытие с оружием захват именно Укртранснафты вот, во голове. Никаких уголовных дел. выдогана. Вот абсурдность в этой ситуации. Это да, спасибо вам за то, что к нам пришли спасибо. и о таких важных вопросах э, рассказали свое мнение, свою позицию, объяснили какие-то процессы. Николай Маламуж в нашей студии. Ну вот для того, чтобы э, просто словосочетание «злочинно» Влада, э, они были доказуемы, да, они, а а просто какой-то пиар или популизм, для этого должны произойти сложные процессы. И о том, о чем сказал Николай Григорьевич, должна быть политическая воля, по э, словам э, Николая Маламужа, этой политической воли сегодня в Украине. Нет, спасибо нашим телезрителям за то, что вы с нами. Не переключайте, через несколько секунд будет еще больше информации.